Ноги сломаешь, живут как черти в аду, пути не видно. Право пойдешь. Лапы князю Долгорукову дашься. Влево московские заставы имают. Сатана. Я мыслю, в обратно отдекать, Стенько. По Москве ночью ходить не велено. Не равен час и сты Долгорукова словят. Гоним на дон, Стенько. Если тебе на душу страх пал, останься, не иди. Но ты тоже у кони будь, я один пойду. Эй, сволочь! Земском не бывал, так будешь! Я ваших порядков московитских не ведаю. Вот дырьё в башке о, умею свернуть. Ой, эй, сволочь! Чтоб тебе шею сломить! По что пропустил? Да видишь, воровской казан с пистолем и саблей. Ой, так сговорились бы, что если кого ограбить, чтобы доля нам. Ой, грамоту. Грамоту. Черт, а не станишник. Здоров, рубаться. Укажи дорогу в разбойный приказ. Вы что выдумал, разбойный? Иди, коли знаешь. По что дьяволу в пекло лезешь? Казаков твоих ищу. Ушли мы в станицу из войска Долгорукова. По дороге с мужиками воеводу кровопийцу шарпанули. Шарпанули? Ну да, сожгли. Ага. Ночью многих из нас взяли. Брата и других свезли в разбойный. Разбойный, говоришь? Вот что, казак, как пройти в разбойный, я тебя научу. А вот как обратно выбраться, это уж ты сам разгадай загадку. Слышь, как тебя звать-то, чтоб за упокой души помянуть? Степан я. Степан. А тебя как за здравие вспомянуть придется? За здравие? А как за здравие Лазунка? Так просто Лазунка, боярский сын. Ну, идет! Привести слово и дело боярину Киврину. Ай, твоя голова наскучила. Скажу слово и дело, государевы. А, кто измену ведает, велено допускать. Ты должна с доносом. Занят боярин. Жди. Кто был еще с тобою? Вор Иван Разя, кто подбивал стрельцов и казаков утекать от службы царской? Кто подбивал мужиков на воеводу
и дом воеводы поджег. Дьявол! Вызывай. Вызывай, вор, товарищей. Плюнь старому черту в очи. А что? Я скажу ему. Были со мной казаки донские, почти что все. Шли со мною мужики из сел, с тобой погромленных. Холопи были на пробеже битые, горожане. Все, кому жить тошно. Ты что ж молчишь, вор? Пиши эти дьяки. Один из воров грозился новым бунтом. Был упоен, заводчиков сказать не хотел, и пытанный накрепко пытки не снес. Палач, Голищевцы. Ломаю ребра второму вору. Дьявол! Иван! Близко я, тут я, Иван! Денько! Брат, у гроба стоит. Умирай, Стенько. Помни, нету жизни на земле. И не будет, коль не отобьем ее у бояр да воевод. Иван! Thank you.
изящного ебода. Прошка, надо идти мимо этого места. От колодников слыхал, воровские казаки сюда перенеслись. На царёву струги не посягнут. Никогда того не было. Отдай веслами! Отдай! Не посади стругов на мель! Голос! Меня пойдете повешу. За мной волю дам. Крыши врата, ребята! Его посадником ты! Не гнись, братья! Все куда шляпинок, пойдоша на врага! О, черт, не пил с полки! Старые знакомства? Забыл твое имя, парень. А коли забыл, так напомню. Лазунка прозывают. Бьет из пистоли не цель. Каких наших враз в полку всадит? Ты топтал на черти хорош. Уйди! Уйди! Зонка говорит. А зонка. Правду знаешь? Знаю. Отдайте парню саблю. Разин на море Хвалынское, к берегам персидским, похваляясь, что вернется на Русию во славе, и чинить запрета мы не могли, так как колдун он, когда еще шел мимо царицына, ни одна пушка не выстрелила, запалом весь порох выходил. Будет дяк. Что колдун он, так-то ложь. Пушкари воруют, да воевода дурак. А вот что ты помог ему на Волгу уйти, тем присягу данную государю нарушил, то верно. Старшина казацкая не велела Стеньке на Волгу идти. Не велела. Пошел был на Азов, тоже обратили. Обратили? Оборотили. Уходите, дьяки.
Будем мудры, атаман. Будем заботу держать о главнейшем, о престоле государевом. Донесли нам лазутчики, что думает Стенька скоро на Русь возвратиться. Берега персидские громит, хочет во славе прийти. У воров голова нашлась. А время ныне знаешь какое? Давно ли солейный бунт был? Потом полыхнул Псковский. Холопи правду ищут. Холопи правды нет, быть не должно. У тебя никакой заботы, а кругом воры. Ворот черкасских от беглых не закрыл, воровскую силу копишь. Под носом корень Разинской воровской живет. Жена, брат, сын. Что сделал ты, чтобы извести тот корень? Чем помог государю? А может, и ты заодно свор? Стар ты, боярин, опрыток! Ты что, Жонка? От Стенько, говорят, вести есть. Хрёстный. Простить пришла. Что ходишь попусту? А ты скажи, не таи. Хрёстный. К тебе, говорят, вести пришли. Скажи. Люблю я его. Пуще жизни. Скучаю по нему. Ночей не сплю. О ком печалишься, голубица чистая? О ком сердце изводишь? Может, я помогу? А Стенько? А мужа? А разве? Ну вот, Господь нам и радость за наши молитвы шлет. Молишься ли ты, Жонка? Молюсь. Резко? Ай, чаще, чаще надо. О царе молись, о погибли врагов его молись. Вот зато сейчас тебе и весть о твоем муже скажет. Ефим! Сейчас, сейчас. Иди, Жонка. Иди отсель. Жена Стеньки, узнай, что и как, убери ныне же. На Дону узнать легко, да взять тяжело, боярин. Ты ее двумя руками хвать, а тебя сотни рук. Я в воду, с головой. Что? Впрямь,
одно слово? Не кричи, боярин. Это тебе не Москва. На Дону так дел не вершат. Тут и в стенах уши еще молвлю, если чин боярина тебе по душе, да шуба царская по плечу. Пройди в другую горницу, боярин. Эти речи не для других. Укрою себя. Жену крестник. Мою честь ведет ее. Московский гость. Тогда мне со Степаном вовек не разделаться. Ну, ступай. Что тебе потребно, боярин, то и мне, мило. Не чинюсь, не лгу. Шуба и чин боярский мне по душе. И мне тяжел вор Разин. Из-за него и я ночей не сплю. Ну, слава Богу. Теперь у нас с тобой длинный разговор будет. Ефим, в Черкасске начали мы дело. Его я один закончу. Ты в Астрахань скачи, туда скоро вернется вор. Скачи, забудь сон, еду. Время приспело пострадать. Изловчись, возьми вора, на Русь не допусти. Коли что у вора узнать будет нужно, знай, что у него есть наш казак. Федор Шпынь, скажешь ему... Атаман Корней поклон шлет и слово ласковое. Федор Шпынь. Скачи. Батюшка ходит бережком, ах, зовет детушек голых бедных. Вы придите ко мне, кто в труде, в нужде, кто в труде, в нужде, в лютом горюшке. Куда путь держите, добрые люди? К берегам Персидским дорогу ищем, мил человек. А по каким же это делам, голец? От господ бежим из разных мест, из-под Москвы, из-под Рязани. Слух идет, что за морем Хвалынским атаман Разин праведную землю для крестьян нашел. Что не берешь лазутчика? Встречай хорошего атамана! Ты по что песню хорошую слушаешь, мешаешь? А? Ходят все! Я по морюшку, по синему морю, по Хвалынскому, что не оплывал, на коли корабль.
два года карать на якоре не остаива. Ой, карать на якоре не остаивал, да к бережку крутому да не причаливал. Атаманом наем и был и Степан, и Разина сын, и Саулом да Илья Мура. Взять ее, волку-матушку. Плачешь, птица, а? Хочешь, отпущу тебя домой? Полетишь домой, а? Ах, и кумекаешь ты по-нашему-то. Ну, домой отпущу тебя. Отпущу. По что отпускать? Подари мне царевну. Люба мне, девка, подари, отпустишь, пропадет она, оставишь, заколет ночью. Хорош. На, ну возьми. Степан, ропщит войско-то. На бабу, говорят, казаков прогнал. Да ложь. Войско знает, что царевна на бабу утеха в тоске моей. Песнях ее, да в вине вот тоску свою топлю. Иди. Я сильно, черт. Места себе не нахожу. Что нужно тебе? Поход мы начинали, чтоб правду сыскать. А где она? Нет ее ни на Руси, ни за морем. Всюду одно. Коршун сокола клюет. Богатый бедного давит. Вернусь на Русь.
огнем пройду, а найду ту правду. Не будет, значит, с тобой спокойно, Степан. Правда. А я вот нашел эту правду. Золото. Каменьев драгоценных у меня ныне тьма. Отдай мне бабу, я бы ее на дон приволок. Сидел бы на кругу со старшиной казацкой. И жена была, царевна Шамахан. Ну, отдай бабу, вместе поход начинали. Начинали мы вместе. А думы, я чую, у нас с тобой разные. Домовитый или... Отдать царевну просишь? Ну что ж, можно? Степан! Нет! Уж полети, батько! Я в ход давать хочешь! Так я же ее в бою добыл! Ты, мужик! Такой бы я тоже не прочь. Отойди все! Очумел, Федор! С кой поры сабли не за свое воюешь? Возьми саблю, Петров. Видишь, что она баба, Стенько? Все войско перемутило. А что уж вот я, а вот тоже. Созывай Саула, казаков старших. Круг спросим, кому царевну отдать. О! Из-за добычи персидской вышел у нас ныне споры Саул. А мой атаманский дува на царевну шамаханскую други мои позарились. Особо штыль Федор. Никогда того не видно от веку, батько, чтоб на атаманской дуван кто в руку тянул. А Федору завсегда все мало. Ждет на местну. Сколь народу из сотни своей он попусту в Кизилбашев сгубил. Сколь раз запреты круга рушил. Да, может, не взаправду, Степан, а? Так мне отдаете царевну атамана и Саулы. Чего там? Твоя шамаханская царевна, и любить тебя должна. Об этом мы царевну спросим. Любишь ли ты меня, птица? Люблю. Так каково слово круга атамана? Твоя баба, люби, запрету нету. Люби, твоя царевна тебя любит. Люби, запрету нету. Твоя царевна. А я...
больше всех тебя люблю, Волга. Здравствуй, Волга, матушка! Наделила ты меня волей вольною, славой, любовью народной, а я тебя ничем не отблагодарил. Чтоб простору не было между людьми вольными, от казака Донского прими подарок! Вон! Что стали? Думали, кратер, променяй вас на бабу? Не для того забрал я вас, атаманы, чтоб решать о бабе. Вот она, Русь! Что на Руси делать будем? Сипуны добывать пойдем? Шарпать да грабить? Аль по куреням бабами сядем? За воина сипунов! Дьявола сипунов! За воина сипунов! Хватит! А баба, это не наше, не атаманское дело. Верный Саул? Так слушай меня, атаманы! Решай! На новый поход зову вас. До Дона пройдем тихо, покорно, будто боярам служить собираемся. Копим на Дону силу и пожаром полыхнем по Руси. Не грабежом, а мятежом вступим в Русь, сокрушим бояр и нашу мужицкую казачью правду на Руси поставим. Что скажете, атаманы? Вольный, вольный город Черкас! Вольный, вольный город Черкас! Вольный атаман сия реки Великого Дона! Вольный атаман сия реки Великого Дона! Эй, люди добрые, казаки донские, милостивые атаманы! По указу атамана всея реки Великого Дона сиротские дороги на Дон закрыты ныне. Закрыты черкасские ворота для мужиков и холопий беглых. Мы ж плотники, работные люди. Пустите! Теперь с дороги сбились. Из ковальника идем. Там стены да надол вытянили. А что в ковальнике видали? Да что там? Разин стенька, пришедший с моря, сидит. Народ голый к себе собирает. Бояр на домовитых казаков изводит. Собирается. Вот для этого стены, да надо бы строить. Строить? А, такова работа и у нас есть. А сколько вас счетом? Да с 30 голов наберется, вместе с теми, что в камышах от страха сидят. Пусти гольцов, считай, не более 30 штук. Эй, значит, сидите, идите, рабочечки, не бойтесь, пропустили нас, атаманы милостивые, там все державцы. Ворота открыли, подтягивайся. Подтягивайся! Иди, браты, иди, плотнички! 40-41! 40-40 и... Эй, бойцы! Вам сказано 30! Да что у вас 45?
счету не ведаешь. Ну что сидишь, мать? Рагин! Рагин! Сколь времени вернулся, а к нам глаз не кажет. Не нас ли хрёстный ты в гости встал? Ясно, готовим. А что ж, в моем Кулине всегда гостям рады. Ну, да. А коли рады, так у нас это вот. Эй, и кому вы? Исаулы, хозяин просит вас ослушать. А не с этой ли радости крестный ты ворота черкасские закрыл, а? Больно силен у нас черкасский сквозной ветер гуляет. Ну? Да, потому и закрыл. От ветра, от бури, значит, закрыл. Кто сполох ударил? А то должно ветер в открытые ворота влетел, да колоколом ударил. И вот что, крестник, пока на Дону я атаман, я всем ветрам пути даю. А с боярами московскими о чем разговоры ведешь? Ты, Степан, не того, не замай. Мы станицу выбираем к великому государю. Не станицу вы выбираете. Я знаю, зачем они тут. Лазутчиками за мной следить приехали. И ты заодно с ними. Вот что. Я на Дону атаман. Я тебя буду спрашивать, а не ты. А ну пойдем. Спросим у народа, кому из нас атаманить на Дону. Открывай двери. Мужики беглые, слышите ли вы меня? Давай круг толковать будем. Не можем мы с атаманом Корнеем решить, кому из нас на Дону атаманить. Вам спрос, голодьба донская. Я скажу, подойди, может кто умнее себя найдет. Глянь,
един крест на груди. Землю воевода забрал, избу за налогу взяли. Жена, дети с голоду померли. Сбегли мы со всех концов Руси к тебе. Ты скажи нам, скажи, поклянись нам, крестьянам, что не переметнешься к боярам, не выдашь нас, мужиков стирых, врагам нашим. Ну, ответь нам, как перед иконой. Ваши горести, мои горести, ваша судьба, моя судьба. Зову вас, бить боя, бить яков, будем добывать вольную жизнь. Земля будет нашей казачьей и крестьянской. Мужики, браты, поклонимся ему, браты. За это земно. Склоним перед атаманом мужицким наши головы. Вали, мужики! Вали! Вали, мужики! Этирно боялся! Этирно боялся! Атаман Корней идет! А, друг боярский! Атаман Корней! Не тесно ли нам вдвоем на кругу будет, крестный? Вот что! Кто со мной пойдет? Бегай налево! Эй, налево, гуляй! Налево, налево! Ну вот, подай своим войскам, ему и говори! Сокол мой ясный, я с тобой, с тобой, радость моя. Давненько мы с тобой не видали. Ты по что, Федор, самовольством с Астрахани шел? Ты, старое, не вспоминай. Зря ты это дело с мужиками затеял, Степан. Какое дело? Против Дона идешь? Сомнем тебя. Кто сомнет? Ты? А что я? Матерый сомнул. Верно я тебе говорю. Брат я твой названный. Вместе поход начинали. А, да что говорить. Ты что, пожалел меня сейчас? Или пригрозил? Не понял я. И не ответил ты мне на вопрос, как с Астрахани ушел. Не то главное. А я тебя об этом спрашиваю.
А я воли своей никому не отдавал и не отдам. Куда хочу, туда иду. Ну! Ты! Ах, а вот! Коли ты Тимофеевичу дарил, значит, твой. Прямой гостя. Имя мое Пус, Васька. Может, слыхала? Пус! Сокол! Губитель боярин! А то мы с тобой кашу заварили. Эх, только моя пожиль будет. Мужиков я тебе тысячу привел. Гость у нас дорогой ныне, браты. Его чествовать будем. Толковать кругу будем, как нам поход начинать. Как идти рассудим? Через Воронеж? Аль степью бросимся? А может, старым путем к царицыну да к Астрахани перемотнемся, а? А вот, браты, отгадай загадку. Где ширь? Где раздолье? Где места знакомые и берега зеленые? Где? На Волге! Верно, на Волге. Вот Волга и пойдем. Волга, прибавлено! Хоть пойдем. Где вот здесь для тебя, Ивашка? Ныне же в Астрахань иди. Жену мою с тобой захвати. Прячешь ее там у чекмаза, стрельца. Чтоб все было, понимаешь? Приход наш приготовь. Есть. Ты тоже не сиди. Ныне же в Москву пойдешь. Ну? Да, дело хитрое для тебя есть. Ах, это... Ого. Молчу, молчу. Поправ милости восстал на великого государя, поднял на него крестьян и городских голых. Великая беда и смятение идут на наш город. Ныне предадим анафеме мы и проклятию вечному атамана, холопьев беглых и казаков воров. А Россия и всех тех постигнет, кто пошел и впредь пойдет с ним. Господи, лучше б мне родиться ему на свет Божий.
допусти, Господи. Не допусти, Господи. Господи. Большая в городе, а эти и денежки главные. Сюда! Супротивник царя, вор, сам вор, царевого сынка. Погоди, уже соколы налетят. Не налетят, не налетят. Обрежем им крылья. Воевода, порос под крепкие замки. Сам нынче с ними говорить буду. Уведи. На рассвете в городе будет, а тип ему Исаул Черноярец знак подаст. Ну,
сила во всем городе, черт народ, а вот нашлась христианская душа. Полюбить бы такое. А? Ну что разом, да для любви-то времени хватит. Мужа нет, а бабе скучно. Ну, право тебе ж, мужа и сколь надо. Эй, женихи, любить бабу отказу нету. Постой, баба! Постой! Я... Постой, не волнуйся, не волнуйся! Целовай я тебя! Ломаю! Радость мне, благодарение Богу! Дивно, где свидеться пришлось! Стрельцов пытать до смерти. А жонка мне как родная. Пойдем, пойдем по душам говорить. Скажи воеводе, что близко от волчицы волк. Ну и жонка атамана. Всех стрельцов, что с нами, к Троицким воротам поведешь. Как расцветет, ворот замки снимешь. И огонь, свети на жонку. Был сатана, жонка. И спорил он и сатана с Богом. И Бог свергнул сатану в гиенну огненную. Ты и есть тот сатана. Мертвец. Тот сатана твой муж, что восстал на государя помазанника Божья. А кто есть родной сатане, тот и мысли сатаниловы ведает. Говори, воровская жонка, в кой день ждешь в Астрахани мужа? Молчишь, птица. Ничто. Развяжу язык. Три со дня клещи дай. Ее кофту, открой грудь. Давай,
Батьков, Батьков! А, Батьков! Батьков! Ну как, стрельцы, молодцы! Эй, Володька! Возьмите Яков! Садись с ним в приказную избу, перепиши людей городских, кто крепок и сражаться может. Товары купеческие, неси в амбары. Учти хлеб на житном дворе, а также виноградники бояр. И доведи до крестьян и голубы городской, что они будут пахать боярские земли для себя. Здорово! Открыть все городские ворота! Никого не выпускать! Открыть ворота! Открыть ворота! Радость моя, Степанушка. И свиделись. Ждала я тебя денно и ношно. Баба, я не родилась, не принарядилась для тебя, сокола, не подрумянилась, бровей не подвела. Голубь ты мой, солнышко, дай, поцелую я тебя, Адамант, драгоценный ты мой. Все прошло, все кончилось. Огнем каленым погубил меня старый мертвец, ну, сатана царская. Пусть и мое уродство горит у тебя на сердце, пусть моя кровь сольется с кровью загубленных боярами. Соколы! Готова ли яма? Готова, Батько. Готовь плаху. Ей! Чекмас Астраханец! Ей! Тут я, Батько! Снимай кафтан, бери топор.
Вели нам вчера Мишка Харитонов да Васька Федоров, что взяли они по приказу твоему Керенц, этим путь тебе к Рязани наладили. Ну, мужики,
пишет Васька. Помещиков палят. Но дальше своих деревень идут неохотно. А другие, заслышав анафему, бегут. Напиши Ваське, что мужиков тех нужно сечь и вешать нещадно. Жди дальше, что насчет боевого справу. Доносит с Астрахани Васька Ус. Пишет он, что в городе бояре и дворяне сильно давят. Что куриной атаман Серко боевого справу не прислал. И что он, Ус Василий, помочь тебе ни людьми, ни боевым справом не может. Сколько у нас пушек-то под Кремлем Симбирским? 4, Батько. Каменные от многого боя и долгой осады полопались. Деревянные бомбам пригорели. Эй, Черноусенька! Возьми свою сотню и ныне же вверх под Желтоводский Макарьев монастырь плыви. Угни там хорошенько святых отцов. У них там боевого зелья запасы огромадные. Забери эти запасы и вертай назад. Ну. Меня, Степан. Секи меня, Степан. Жадность обуяла меня. Ушел от тебя. И спокой терял. Измену делу нашему не простил себе. Царевну проклял. Секи меня, Степан. Дань. Иль секи, иль прости. Дай загладить вину верную службою. Встань. Верю, Федор. Тебе служу. Верую и правдой. Свят, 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 свят. Шпынь! А выщипни меня! А выщипни, говорят! Шпынь! Вели нам вчера Мишка Харитонов да Васька Федоров, что взяли они по приказу твоему Керенц, этим путь тебе к Рязани наладили. Ну, мужики, пишет Васька, помещиков палят,
Но дальше своих деревень идут неохотно. А другие, заслышав анафему, бегут. Напиши Ваське, что мужиков тех нужно сечь и вешать нещадно. Чти дальше, что насчет боевого справу? Доносит с Астрахани Васька Ус. Пишет он, что в городе бояре и дворяне сильно давят. Что куриной атаман Серко боевого справу не прислал, и что он, Ус Василий, помочь тебе ни людьми, ни боевым справом не может. Коль у нас пушек-то под Кремлем Симбирским? 4, Батько. Каменные от многого боя и долгой осады полопались. Деревянные бомбам пригорели. Эй, Черноусенька! Возьми свою сотню и ныне же вверх под Желтоводский Макарьев монастырь плыви. Угни там хорошенько святых отцов. У них там боевого зелья запасы огромадные. Забери эти запасы и вертай назад. Ну. Меня, Степан. Секи меня, Степан. Жадность обуяла меня. Ушел от тебя. И спокойно терял. Измену делу нашему не простил себе. Царевну проклял. Секи меня, Степан. Или секи, или прости. Дай загладить вину верную службою. Встань. Верю, Федор. Тебе служу верою и правдой. Свят, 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 свят. Шпынь! А выщипни меня! А выщипни, говорят! Шпынь! Стреляй, боярский сын. Здорово! Батя! Дружок! Батька! Вернулся! Вернулся! Ух ты! Ах ты, я тебя поцелую! Ах, ну, ты мой, ах! Батька, батька, не верь шпыню, не верь шпыню, батька, не верь шпыню, батька! Петрош Федора, наш он ныне снова. Не верь ему, батька! Верю ему. Братом мой названный, с ним поход начинали. Ох ты, радость мне ныне, а! Эй, Нина, ныне бьем соколы!
А завтра дали свиньям Сибирь склятый оставил. Батька, ну? Радости мало. Из-под Симбирска нам не уйти. У меня худые вести. Войска князя Борятинского под Симбирск подошли. У свияги становятся. Выйди все из шатра. Один хочу быть. Батька, не веришь пню? Вот тебе хрест не верю. Батька! Дитя ты малый, Исаул. У меня пушек нет, сабель нет. Мужики бегут, анафем не прослышь. А ты, батька, а, тут всякому рад. Ты сам, я виноват, что сгоряча его кулаком ударю. Батька! Думаю я... Может ли быть, что бояре по дворам кусочничать, побираться пойдут, а? Пришло ли мне время? Ох, батька! Сон я ныне занятный виделся, будто на Дону. Кричит хрестный Корней, Отеров, велит меня в железо ковать. Что ты, батька? Да это у тебя вот в пьяну. Такой сон приснился. Никогда не бывать этому. А ты во что назад-то перед самым боем вернулся? А? Хочешь, отпущу тебя домой? Хочешь, отпущу тебя домой? Ныне же ночью в Москву уйдешь. Золотом, каменями на дорогу без счета награжу. За любовь, за верность. Ну? Ну? Не то говоришь, батька. Батька, не веришь по нему? Не верь, батька. Да знаю. Батька, знаю. Батька. Иди, ласковой. Иди, забери с собой, у кого невеста тоже. Мать хворая, дети малые, отец стар. Ну, ты нужен. Ты что, Степан Тимофеевич, не хмелен, а как в хмелю несешь? Это куда это я пойду, когда завтра надо идти в бой с воеводами? Эх ты, Степан Тимофеевич, за тебя люди, а ты тьфу ты. Да ночь. Войска крестьян, казаков и татар переправь залив. Чтоб никто не смог отступить. И чтоб бились до последнего. Казаки! Алена Мышь! Отойди в запас! Стрельцы! Займи место! Воры идут! Алена Мышь! Пушки выдвинь! Да!
черт грязный, куда стреляешь? Выкатывай, выкатывай, выкатывай. Так, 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 давай. Попали, давай, давай. Эй, браты! Помни всяк, что идем за волю! Помнут нас, бояре! Не будет всем рабства, ну ты провешь! Не дадим, браты! Не дадим, браты! Я влез, запас, на последний удар, скачи! Come on!
Васька. Братри, братри, мне очень тяжело. Не обманулся ли я? Свои то были? Скажи, ответь мне, стекло. Ласка. Стоится, что боя не кончили. Умираю. Ласка. Ох, горе!
Петро, должно убираю, а? Ах ты, горе какое, Петро. Загадали загадку, а отгадывать-то, видно, другие будут. Истаул, Петро, милый, в Москве будешь. Невесте скажи, чтоб не ждала. Дьявол с ней, с битвой, Батько. Битва как? Шпыль посек. Нечестно. Я его рукой, а он пес цапли ответил. Не хочу на дом. Браты, сон видел плохой. Железо ковали матерые. Ах, рука онемела. Саблю не смогу держать. Ах, не может быть хворому на дону. Вернулся по разе на Дон. И тут, государь, не выдержали домовиты. Две недели дрались под Окольником и взяли письмен. А я, государь, обманул Голыку. Сказал им, что ты светлый царь. Вины вору разе отдашь. И привез к тебе его с братом Фрол. Тем извел весь его бой. Угрозу Дону снял. И заботу своего царства. Что нам ныне доносят о бунтах холопьях?
Ведомо нам, что вор Максимка Осипов с мужиками вновь в Симбирску идет. В Астрахани вор Федька Шелудяк холопью силу копит. Царицыне у жителей великое несогласие. Выбивают друг друга. Идут крестьяне на разбой. Жгут бояр, дворян. В Пензенском, в Нижегородском, в Тамбовском. Слышите? Помнить надобно и ныне, что не угас пожар. Бывает. Отец Русь, холопы правды ищут. Холопи правды нет, быть не должно. Пытают ли вора? Так, государь. Пытайте крепче, чтоб другим неповадно было. Скажешь ли хоть мало, вор? Палач, жги вора. Скажешь ли что еще? Скажешь ли о кладах, о богатствах своих запрятанных, а? Мой клад тебе надобен. Тот клад не в земле, а на земле. Тот клад ведь русский народ. Чеките меня в клочья не трогну. Живу я не вашей радостью, царевы дьяволы. Плач! Поли его жарче! Налей ему кровью глотку! Глотку зальешь, пожар на Руси не найдешь ни кровью, ни водой. Я еще приду. Каждая сказка, песня на Волге-реке. Сказывать будешь, что жизнь-то, чтоб не дускалать бы невольно скинуть, вам голову сорвать. Я тоже ворог плахи. Плачет. Да просто. А что ваш сын, что он за руку заболели ножками?
Дашка за ворот прийти. Прости меня, народ русский. За вас шел. Не забудьте меня, люди добрые. Не забудем! А кто? Бабушки, проходи, проходи, проходи. Проходи. Вон он попёр! Трижды кровь твоя отольется боярам! Прощай, Батько!